со дна поднимала всю грязь. Ревела, бурлила, спешила, как будто с собою борясь, река не текла, а крушила. Сплетая потоки воды, течением камни мешала. С лицом неизбежной беды селищей своей увлекала. Несла на кипящей спине и бревна, и мусор, и баржи, что в мутной ее глубине тонули уже не однажды. И падала речка в обрыв, летящим фонтаном срываясь, он был несомненно красив, на тысячи брызг рассыпаясь. И в реку бы ту не входить, но вот парадокс, сотни лодок спешат по течению плыть, не слыша ничьих отговорок. За лодками шли корабли, на борт захватив шик и праздность. И многие б люди могли в бинокли увидеть опасность. Но логики всей вопреки, подобно безумному стаду, любуясь пейзажем реки, неслись корабли к водопаду. Но речь не о них, а о том, кто в лодке, почти обессилев, но, видя поток за бортом, концовку маршрута предвидя, гребет день и ночь, год и два, и против течения весла гребет и молитвы слова твердит то победно, то слезно, а с палуб больших кораблей, к себе зазывая в удобство, кричало немало людей. К чему этот цирк и упорство? Смени направление, шут, зачем тебе зря напрягаться? Ты выбрал неверный маршрут. Да что с чудаком объясняться? Так в гуще враждебной среды один против тысячу мнений, один против силы воды, под резкость чужих изречений он плыл и в своем убежден, насмешки терпел и смирялся на маленьком судне своем, пусть медленно, но продвигался. И вот стало легче грести, течение вдруг стало тише, река перестала нести, как будто пришла помощь свыше. И здесь, разжимая кулак, герой наш решил: получилось! И, выпустив весла, обмяк, на грудь голова наклонилась, а мысли шептали: ты смог! Смотри, тихо лодку качает, а ты изнемог и промок. Поспи, ведь река позволяет. Всего лишь минутку и в путь. И вторило мыслям все тело: позволь хоть чуть-чуть отдохнуть, а после возьмемся за дело. И словно свинцом растеклась с плечей и до пят злая дрема, уснул, ну а лодка кружась, и ветра дождалась, и грома, и к разным плыла берегам, на камни не раз натыкаясь, навстречу зовущим волнам, течением вновь увлекалась. Один за одним поворот, но спит человек непробудно, и весла упали за борт. И вам догадаться нетрудно о том, что прошел целый час минутного сна перерыва, а лодка неслась и неслась, пока не упала с обрыва. И нам ли в пути отдыхать? Река вырвет весла и сбросит, нам время грести, а не спать. Течение быстро уносит, ты рук своих не расслабляй. И если вокруг все спокойно, прошу тебя,
плыть продолжай, пусть трудно порою и больно. И сколько б ни плыли мы дней, ты помни, от Господа сила, и в лодке надежной своей греби против целого мира. Не зря нам дана благодать, чтоб нас укреплять в водах мутных, и я вам осмелюсь сказать, средь суетных дней и распутных, неважно, как кто начинал, как верно кто шел и отважно, венчает нас только финал. Начало же будет неважно. Венчает нас только финал. Начало же будет неважно.